Аршак Тополян, как многие другие защитники, противостоял фашистским захватчикам и погиб во время Великой Отечественной войны. В рамках акции одна из учениц зачитала доклад о пребывании Аршака Тополяна в немецком плену, а точнее о тех невообразимых ужасах, которые он пережил. Тополян Аршак Григорьевич был в плену в нацистском лагере. Основной контингент лагеря составили красноармейцы, взятые в плен в ходе августовских сражений за города Смоленск, Могилев, Рогачев, Жлобин и Гомель. Основным местом приложения труда советских военнопленных стало рытье линии немецкой обороны на окраинах Торуня. Волонтеры – важное звено этой акции. В их обязанности входит нахождение однофамильцев в этой школе. В данном случае волонтеры – ученики 11 класса, сравнивают список учеников со списками воинов и находят однофамильцев, в семьи которых поступает звонок с просьбой помочь выяснить, является ли эта семья потомками пропавшего воина. Таким образом, работа проводилась в Крыму, в городе Керчи и в Кыргызстане, и более 300 семей нашли своих родственников благодаря этому проекту. Каждый военный Второй мировой войны, как и Аршак Тополян, внес неоценимый вклад в победу. Григорий Скворцов рассказал о том, какая была проделана поисковая работа, которая связана с анализом документов Российского военного архива, где установлен перечень уроженцев Абхазии армянской национальности, где и был найден Аршак Тополян. Очень благодарны, что наконец-то знаем. И, наверное, нам дадут документ, и будем после этого знать, где наш дядя. Спасибо вам огромное. Я в семье старшая, и вот помню, как они рассказывали, как переживали, как не знали, где, как. Только знали, что в 1939 году он призывали на службу, и так и не вернулся. Международный проект возвращения имени проводится в Абхазии с 2016 года. Он направлен на сохранение и развитие культуры и исторической памяти об участниках Великой Отечественной войны из Абхазии, поиски пропавших без вести и их родных. Основные участники проекта – это военные курсанты-поисковики СВОКУ. Это мой патриотический порыв, потому что я знал о том, что существует архив ранее пропавших без вести, который был открыт в 2013 году. И как гражданин Абхазии я заинтересовался, а есть ли в этом списке этого архива воины из Абхазии в категории узники гитлеровской Германии. Оказалось, их 330 человек. Вот этот архив был доставлен в республику, и с 2016 года на базе Сухумского общевойскового командного училища Министерства обороны началась эта работа. Вот она продолжается уже 10-й год. Учащиеся 9-й школы принимают активное участие в акции, а для самой школы это значимое событие, ведь мероприятие в данном направлении проходит впервые. С первых дней войны, Великой Отечественной войны, Абхазия активно включилась в борьбу с фашизмом. В этой войне приняло более 55 тысяч человек, выходцев из Абхазии, из которых 17 430 человек не вернулись домой. Для маленькой Абхазии это колоссальная цифра. И поэтому я считаю, что данная акция крайне важна для подрастающего поколения, для воспитания духа патриотизма. Ученики нашей школы очень активно включились в поиски, и благодаря их кропотливой работе, вот сегодняшний день мы уже смогли найти данные одного из погибших, без вести пропавших. Абхазские семьи содержат высокий уровень памяти о своих пропавших родных. Сегодня у нас в работе несколько фамилий. Вот совсем недавно мы нашли пропавшего воина по фамилии Тани, Джордж Тани из Паквеша, который похоронен в Липецкой области. Сейчас наша задача, что те 106 бойцов, курсантов Сухумского училища, погибших в районах Краснодарского края, вокруг Сочи, когда защищали Сочи от немецких захватчиков, вынести фамилии на памятник. Но мы не отказываем ни одной семье практически, когда у нас есть возможности и силы для этого, мы это делаем и помогаем. Также в рамках акции состоится торжественное открытие мемориальной плиты «Сухумские курсанты», посвященной сухумским курсантам военно-пехотного училища, которые в 1942 году совершили подвиг по защите рубежей Сочи. Мероприятие проводится по решению собрания города Сухумы при поддержке столичной администрации. Завтра в 11:30 на улице Джелия, 14, Турбаза, где пансионат парк Баграта, состоится торжественное открытие мемориальной плиты, посвященной сухумским курсантам пехотного училища, которые в 1942 году совершили подвиг по защите рубежей Сочи. И мы приглашаем всех жителей нашего города принять участие в этой церемонии, которая будет с ротой почетного караула, с гостями, с военным оркестром, потому что ранее не было известно об этом подвиге. Вот мы смогли его установить. Эти ребята защитили фактически своей грудью
от наступающих немецких дивизий город Сочи и Черный берег России, Черноморский берег России. Существование таких акций – очередное доказательство, что никто не забыт и ничто не забыто. Героев, спасших мир от фашизма, будут помнить века. Аэлита Арутюнян, Юрий Арцебашев, Абхазское телевидение.